Я вітаю всіх телеглядачів та прихильників спорту. Сьогодні ми поговоримо про вид спорту, який вже давно є візитівкою не тільки Миколаєва, а також і України. В першу чергу, завдяки гучним перемогам заслужених майстрів спорту Ольги Харлан та Олени Хомрової. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми говоримо про фехтування. І у нас в гостях заслужений тренер України з фехтування Лариса Павленко. Та провідний тренер Миколаївської з дюшного з фехтування Маргарита Сапинська. Вітаю вас. Добрий день. Нещодавно в Казані завершився чемпіонат світу з фехтування, на якому наша землячка шаблістка Оля Галам вибрала індивідуальне золото серед жіночої саблі. І зараз ми пропонуємо сюжет саме про цю видатну перемогу. Бачили сюжет, сюжет про патріотичний тріумф нашої витної шаблістки Ольги Харлан. Дуже приємно. Вона в другий поспіль вибрала золото чемпіонату світу в індивідуальному заліку. Також в її активі два золота командної першості чемпіонату світу, ну і, звичайно, золото Пекінської олімпіади в командному заліку, а також індивідуальна олімпійська бронза. И кого она выбрала в Лондоне в 2012 году? Уражая, а что не так? Конечно, это я лично хочу сказать, что даже горда тем, что я работаю в тот момент, когда у нас есть такая спортсменка в Николаевской области и во всей Украине и в мире, потому что Ольга Харлан это великая, великая спортсменка, и на сегодняшний момент она, наверное, доказала своими победами, что она самая лучшая спортсменка не только в нашем районе, будем говорить, в Украине. Она великая спортсменка в Европе, в мире. Ее знают везде. Если украинские спортсмены выезжают на чемпионаты там по кадетам, по юниорам мира, Европы, сюда подходит Украина Ольга Харлана. Если когда-то кричали Шевченко, то сегодня это Ольга Харлана. То есть для нашей школы фехтования, я думаю, что это очень престижно. Эти дети, которые тренируются у нас, это... Приходят и покажите, где тренируется Ольга Харлан. Она работает на тренировках с такими же маленькими, со всеми спортсменами, без проблем к ней можно подойти, пообщаться, спросить у нее что-то. Она делится своей формой с младшими. Вот буквально в этом году она принесла там свои вещи, которые наши вот непосредственно Маргариты Васильевны ученики тренируются в ее. Кроссовках, там футболках, которые она нам дарит, То есть, очень добрый человек, отзывчивый. Ну, ничего, просто вы видите по телевизору, сейчас вы смотрели, слезы наворачиваются, когда смотришь Ольгины победы. Тем более в такие тяжкие часы. Да. Это не только, будем говорить, победа Оли, это победа всего нашего народа. Вот так. А у младших детей. Нашої школи дуже хороший пример перед глазами, є к чему стремиться. Да. Мабуть, кожна дитина хоче стати майбутньою Ольгою Харлан. Звісно. Ну, взагалі ми знаємо, все. що крім Ольги Харлан, також її подруга Олена Хомрова, яка вже завершила виступ професійний, але все ж таки є чемпіонкою по Кінської олімпіади у командному заліку. І ще багато нагород має в своєму активі. Ну, это те ті особистые спортсмены, которые, як как говорят, все их видят. А кто еще с вихованців нашей футбольной школы на разе провідним спортсменом Украины, Европы и света? Ну, вот непосредственно я работаю, и Маргарита Васильевна, мы работаем на вид оружия, у нас рапира. Как мальчики, девочки тренируются. У нас есть такие спортсменки, члены сборной страны, это Ченцова Екатерина, Диордева Екатерина, Шелухина Екатерина. Это люди, которые являются членами сборной страны нашей. Выезжают тоже на всевозможные турниры, этапы Кубка мира. Особенно вот хочу отметить Ченцову. Она тоже сейчас была на чемпионате мира, но одним уколом проиграла за выход в следующий, так сказать, в следующий тур соревнований. В этом году на чемпионате мира не очень блестяще выступила команда женской рапиры. Но в прошлом, допустим, году очень результативно они выступили, они были шестыми. Это в женском фехтовании, в рапирном, это очень большой прорыв, потому что до Последнего времени женской рапира очень тяжело пробиваться в мировом так сказать, рейтинге, потому что там такие акулы, фехтования, это Италия, и Россия, это и немцы, и сейчас это японки, американки. То есть очень сложно. Но, тем не менее, девочки наши борются, опять же, повторяюсь, это Ченцова, Диордева, еще в составе там входят Львовянка, две киевлянки, девочки. Я думаю, что у них еще есть будущее, потому что они очень молодые. Они, возраст их для фехтования, там, 23, московская Анастасия, вот еще забыла упомянуть. Она сейчас немножко травмирована, не выступала в чемпионате мира, но тоже очень хорошая спортсменка. Я думаю, что у них еще все впереди. Конечно, хотелось бы добиваться таких результатов, как у Ольги Харлан, ну, они, наверное, будут к этому стремиться. У них очень хороший пример есть. Очень достойный. И, я думаю, что все впереди. много желания. трудолюбия и желания. Да. Ну, пока мы с вами разговариваем про этот очень шляхетный вид спорта, я попрошу нашего режиссера Тетяну Михайловну, чтобы она показала нам видеоролик про змагання, аспектование. И параллельно мы Розмовляємо про вже дитячі фехтування, про дитячу-юнацьку школу, адже перші кроки до європейських та світових перемог юнаки та дівчата розпочинають у спортивних школах. Отже, як справи у цьому у вас, скільки дітей займаються, як вони йдуть на фехтування, тим більше, що три види зброї це шабля, рапіра та Хочу в последнее время вырос большой интерес к нашему виду спорта. Многие дети хотят, интересуются, приходят, узнают. Не все остаются детки в нашей школе, но занимается сейчас в школе больше, чем 300 спортсменов. У нас работают тренеры на разных отделениях. В принципе, каждый ребенок может найти свое фехтование. Принимаем мы всех детей в школу. Тренировки в, на, в нашем коллективе все тренеры любят детей в первую очередь. Фехтование. И самое главное заботиться, чтобы наши дети росли здоровыми и успешными. Во, в ходе тренировки развиваются такие физические качества, как ловкость, скорость, гибкость. А самое главное дети учатся быть успешными. Ми бачу, знаємо, що ще в дитинстві саме я дуже любив е великий твір Олександра Дюма, Три мешкетери» і інші такі е пригодницькі е видатні е твори. І ми, я хочу сказати, діти, коли йдуть на фехтування, вони е також е якась романтика присутня при цьому. Ну, З того часу. Да, у него не только Ольга Харланта, и Олена Хомрова, и их герои. Может быть, и три и такое и другие. Ну да, и какие-то рыцарские бои. Чаще всего во дворе, там, если идешь мимо, дети играют, то видишь палки, и они там фехтуют. Когда подходишь и говоришь, а не хотите на фехтование пойти, то, в принципе, дети знают, что это такое, как называется этот вид спорта, потому что это все телевизор, просвещение идет. Потому что если там лет 20 тому назад заходили в школу и говорили о фехтовании, то не все дети знали, что это за вид спорта. И многие переспрашивали, и мы говорили, что ну, три мушкетера по телевизору смотрела, ну, тогда, да, все кричали, знаем. И я думаю, что благодаря той же Ольге Харлан и Елене Хомровой и всем нашим спортсменам, которые в нашей школе тренируются, фехтование в Николаевской области, будем говорить, очень популярным стал видом спорта не только в городе, и в области. Многие люди, когда там мы уезжаем на отдых в Очаков, там, когда говоришь о фехтовании, многие-многие люди уже знают, фамилии спортсменов называют, тренеров интересуются. Вот. То есть это очень приятно, что наш вид спорта стал таким популярным, как футбол. Звучит, вы досвеченные фахивцы, но все-таки треба довести э, чи девчине, чи юнаку, що саме ця зброя йому пасує. Рапіра, шабля, чи шпага. Як ви це робите? Хто що вибирає? Чи ви підказуєте щось дітям, чи щось інше? Ну, в ми, мнение, бачимо, я... ось, ми бачимо тут і зброю, ви принесли з собою, да, ну... і вам ви принесли з собою. Отже, тут ми бачимо рапіру і шпагу. І, Ш, та, шаблю, шаблю, да. шаблю, рапіру. Шпаги, на жаль, не мало. Все ж таки. Да, так, <laughs> як вы? Ну, я думаю, что у каждого тренера на свое мнение по этому поводу. Ну вот, допустим, я считаю, что если ребенок, обычно дети с родителями, если приходят в секцию, они идут на тренера. У кого-то спросили, у кого-то поинтересовались. И если там знают фамилию тренера, они приходят уже на тот вид оружия, где работает этот тренер. А потом уже в процессе, когда ребенок потренировался, например, есть дети более медлительные, более скоростнее, координированные, естественно, сабля, вот и рапира. Почему как бы мы принесли два вида оружия с Маргаритой Васильевной? Потому что это, будем говорить, родственные души. Вот эти два вида оружия, они более родственные, чем шпага. Шпага – это более такой вид, сам по себе он тяжелый, весом это, это оружие. Там более другие правила соревнований, немножко отличные. Ну и сабля с рапирой тоже отличные. Но когда приходит ребенок, ты уже смотришь, если он такой подвижный, скоростной, его, конечно, сабля рапира. Если он более такой, знаете, немножко неуклюжий, немножко такой вот. Хотя в десятилетнем возрасте ребенок может быть одной фактурой, а в 15-летнем возрасте уже совсем другой. Наша задача удержать ребенка в спорте. Да, Это самое именно. главное. Если ребенок полюбит спорт, он будет заниматься. В принципе, какая разница сабля, шпага или рапира? Такие, как Ольга Харлан, рождаются раз на тысячелетие. Наша задача, чтобы дети занимались спортом. И, и ребенок приходит, и он выбирает в принципе сам. Рассказывает тренер всегда и о шпаге, и о сабле, и о рапире. А вы три видео шпага. Шабляти та рапіра. Е, найбільш популярний який є від зброї, але перед тим е, як почути вашу відповідь, я попрошу Тетяну Михайловну, нашого режисера, показати ще один відеорелик, де змагаються саме, е, я бачу, рапірісти. Шпажист. А шпажись. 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 Це шпажись. Да. І відповідь на моє питання, будь ласка, найпопулярніший вид зброї у дітей? Вы же, может ну, если вы этот вопрос вы задаете как? В, По количество в... детей занимается в, в, в нашей школе? Деле. В нашей школе. Именно у в Николаеве. Точные данные ну, да, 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 да. Да, да, Именно вот у нас точные данные на рапире. На рапире мальчики, вы, девочек у нас и мальчики, и женская, и мужская рапира занимаются больше всего детей на нашем виде оружия. Вот. Ну, я не, не могу вам сказать, почему это так. В сабли тоже очень много, в шпаге меньше всего. Хотя шпага обучаема легче всех. На шпагу может прийти, допустим, любой, в любом возрасте человек, и занимаясь шпагой, это самое быстрое можно обучить шпаге. Сабли и рапири намного тяжелее, потому что тут, я уже повторяюсь, правила соревнований более тяжелые, более много всяких элементов, тут не только нужна ловкость, там, скорость, тут еще должна немножко и голова присутствовать, думать и очень прилично. В шпаге там тоже это есть, но не так. Тут в рапире в сабли больше концентрации, концентрации всех всех органов и чувств и всего всего всего. Но поэтому, наверное, идет сейчас детей больше к нам в репиру, потом, так сказать, Находим. на втором и наши тренеры работают, наверное, у нас три, будем три да. базы. Ну такие змагания, только еще я знаю, что э, один выйди с броя, вин, когда мы бачим змагання. Можно влечать в любое место, так? Да, а где-то треба Шпагна. только в определенные Шпагна. места. Шпага, если так мы пойдем к правилам соревнований. В шпаге везде считаются уколы, кроме затылочной. И в ногу. И в ногу, и в спину, и маску. В маску. везде. Вот как стоит силуэт спортсмена, то везде считается укол, только в затылок, вот задняя часть маски, там, где как бы голова, незащищенное место, то там уколы не считаются. В сабле уколы считаются до пояса, руки, ноги, руки, голова считается, нижняя часть туловища у них не считается уколы. В рапии еще сложное, сложнее. Технически. Потому что считается только грудь и спина. И сейчас добавили, вот последние там, пару лет, добавили козырек непосредственно, вот видно на маске, Блестящий. вот блестящая часть, нижняя часть маски. Этот, да, вот видно. Честной Рапира край. снайпера. Да, здесь в рапире более точечное. Рапира – это колющее оружие, сабля – это, будем говорить, колющее, рубящее оружие. Шпага – это колющее оружие. Ну, я уже говорила, что там считаются уколы везде. В рапире считается только грудь и спина. Поэтому здесь нужно быть не только скоростным, но еще и иметь точность укола, чтобы попадать. Потому что противник защищается и руками, и всякие есть всевозможные финты, повороты. То есть очень, будем говорить, рапира многогранно, Вот так, если бы это выразиться. И виртуозы. Я думаю, что когда смотришь особенно мужчины, когда фехтуют на рапире, это просто искусство. Искусство владения оружием. Вот так. Что значит фаховые комментарии? Дуже приятно, что вы так... ну, э, мы любим, любим. Звичайно, вы, вы Скажите, будь ласка, Скільки сколько спортивных школ Миколаев культивует фехтование? И, и Миколаевская область, звичайно. И чьи секции у сельской местности? Чи только в областном центре? Только в областном центре. И почему и... нет? Первомайск, Очаки, Вознесенск, и другие, много же районов, Ну, знаете, здесь, во-первых, связано все-таки с материальной базой, с технической. Я думаю, что если бы были еще люди заинтересованы, может быть, какие-то магнаты, какие-то спонсоры, которые бы хотели там, в Первомайске, в Вознесенске или там, в Баштанке открыть. Когда-то, я помню, разговаривали в Парутино, был там директор, председатель сельсовета, очень, ну, он живой, нет живых. Вот тогда он хотел открыть именно в Парутино, я помню, я с ним лично разговаривала, мы вели беседы, чтобы там открыть секцию фехтования. Так у нас в основном, основная база, это наша с дюйшор по фехтованию и в спортинтернате в нашем, там тоже Шпага. работают у них тренеры по шпаге в спортинтернате. И... Мабуть, не спортинтернат, а высшее училище физической ну, культуры. Да, да, это как я уже... Да, да, да. Да, Ну, у нас для нас он как спортинтернат со старой еще есть рапира на намыве в Фоке. Фоке, да. Но все равно основная база – это наша школа Пушкинская, 11. И как бы тренеры все принадлежащие этой школе просто базы в разных местах расположены, а основной, так сказать, центр это у нас и плюс училище нашей физической культуры в районах, в области нет фехтования нигде. Все зразумело. Очень жаль, конечно. Очень что... звучайно, дуже тикаю от спорта и детки за лупки играли. не тикки игралы, в... бы, занималась этим. Да. Да. Это, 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 это такая же игра. Своєрідна гра, мушкетерів, в двіження, що називають е, Ну, Що ви сказали про меценатів, спонсорів? секрет, що участь у тренувальних зборах та змаганнях потребує чималих коштів. І без допомоги держави, а також спонсорів меценатів, це неможливо І провести і збори, і участь у змаганнях, прийняти взяти участь у змаганнях. Е, вам є що додати? Ну, что тут до даты? Тут только можно просить людей, которые, может быть, посмотрят вашу передачу, может быть услышат где-то о нашем виде спорта, им понравится, и пригласить их, которые, чтобы они могли материально нам еще чем-то как-то А нема таких людей на разе? Ну, на разе... Дан... Кто-то помогает, может, его? спонсоре? Нет, мы не слышали в последнее время. Раньше были так единоразово. Даже хочу вам сказать, вот эти же Ольга Харлан и Елена Хамрова, эти, вот эти две девочки, они даже очень много помогают вот нашей школе. Вот именно они. И Лена, в свою очередь, там сейчас она уже не тренируется, э, она очень много помогала и материально, и там, я же говорю, вот какими-то там кроссовками, какими-то футболками нашим Это тоже приличный внесок в развитие фехтования в нашей области. Ну вот непосредственно нашему виду оружия помогает наш президент. Фехтование Николаевской да. области, да, Александр Леонтьевич, вот он нам помогает как бы чем может. Вот я хотела бы это тоже отметить. А так, спонсорской, не знаю, когда-то помогала партия регионов, но сейчас это уже, будем говорить, ушло в прошлое. На сегодняшний момент тяжело, естественно, все ложится на плечи родителей. Вот Маргарита Васильевна занимается с детками, младшими, так сказать, младшими, да. я уже более с мастерами, и там проблем очень много. Это, потому что вот эта рапира, это вот в сборе стоит приличных денег, это маска не из дешевых удовольствий, плюс полностью защитный костюм, а без него спортсмен не может выйти на дорожку, потому что просто прийти в шортах и в футболке, в фехтовании, это невозможно. Тут нужна и даже обувь специфического плана должна быть, чтобы защищать спортсмена дорожка своего рода металлическая. То есть много-много нюансов, которым хотелось бы, чтобы не только на родительские плечи это ложилось. Но ну, наш директор, наш дюшер, тоже нам помогает. Кузьмов Александр Васильевич, чем может выбивать деньги? Это уже как бы к нему вопросы. Мы не знаем, где он их достает и как, но чем может, он тоже помогает нашим спортсменам. Скажите, старшим... пожалуйста, вы, честно говоря, на жаль, Швидкоплинний, вже добігає завершення. Скажіть, будь ласка, коли ми ще побачимо фехтувальників миколаївських, які зуміють досягти хоча б 20% того, що досягла Ольга Харлан та Олена Хомрова? Ну, Ви як фахівці. Можливо, не дуже тактичне питання, але все ж таки. Да, Тим більше в відсотках тяжело відповідати на цей питання. Вони вже є. Да, а, потому, Ну, ну то, фамилия, на... вы, вы говорили про Московську, про Хлопцы есть такие у нас? Са, дівчинь, дівчат, дівчат. Ну, есть и хлопцы, почему? У нас в Сабле в это, если вас это интересует другие виды, уже я могу назвать у нас есть и воронов, у нас есть и. ЦАП, есть Платонов, это ребята, которые уже имеют, да, они не в взрослом возрасте, но они имеют медали чемпионата мира и чемпионата Европы. То есть я думаю, что это будущее. У нас есть Качи, Дмитрий, есть люди, которые уже, будем говорить, подходят к тому, к той вершине, на которой стоит, стоит Ольга Харлан. И огромного момент. труда их, стоят их победы. Так, ми, звичайно, бажаємо всім миколаївським фехтувальникам і всім, хто їх виховує. Тобто вам тільки перемог. Час нашого ефіру, на жаль, добіг завершення. Я дякую вам, Лариса, дякую вам, Маргарита, за участь в нашій програмі, за фаховий коментар фехтувальних подій, змагань і все, що стосується вашого виду спорту. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про фехтування. Нашими гостями були Маргарита Сапинська та заслужений тренер України Лариса Павленко. Сподіваюся, шановні телевідачі, за те, що вам було дуже цікаво разом з нами. І дякую за те, що ви нам довіряєте. До нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу Миколаїв.